птиц зимой. Пусть со всех концов к вам слетятся, как домой, стайки на крыльцо. Небогатый их карман, горсть зерна нужна, горсть одна, и не страшна будет им зима. Сколько гибнет их, не счесть, видеть тяжело, а ведь в нашем сердце есть и для птиц тепло. Разве можно забывать, улететь могли и остались зимовать заодно с людьми? Приучите птиц мороз к своему окну, чтоб без песен не пришлось нам встречать весну.